Militer Rusia merilis rekaman pertempuran jarak dekat antar parit di wilayah Novomihailovka. Dalam kontak senjata ini, prajurit Rusia berhasil merebut parit pertahanan Ukraina. Seorang prajurit Korps Tentara Kelompok Pasukan Vostok, prajurit Rodimir Maksimov, menghancurkan 27 militan Ukraina selama penangkapan dan penahanan markas Angkatan Bersenjata Ukraina di pertempuran ini. Bertindak sebagai bagian dari unit penyerangan selama perebutan benteng Angkatan Bersenjata Ukraina di daerah pemukiman Novomihailovka ke arah Mariinsky, prajurit Rodimir Maksimov berhasil mengepung musuh dan memberikan kekalahan telak padanya, secara pribadi membunuh 3 prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina, yang memungkinkan kelompok penyerang memasuki posisi musuh. Meskipun terluka selama pertempuran, prajurit tersebut terus menjalankan misi tempur. Ketika musuh, di dalam kendaraan lapis baja dengan kekuatan hingga 1 regu, mencoba melakukan serangan balik di garis yang ditempati oleh kelompok penyerang kami, dia membiarkan musuh mencapai jarak yang dijamin akan hancur oleh tembakan, menghancurkan kelompok penyerang Angkatan Bersenjata Ukraina secara keseluruhan dengan tembakan dari senapan mesin Kalashnikov. Selama 2 hari, Rodimir Maksimov menghancurkan infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina dengan tembakan keras dari PKM, menggagalkan 3 upaya lagi oleh musuh dengan kekuatan superior menggunakan tank dan kendaraan tempur lapis baja untuk merebut kembali posisi yang dipegang oleh serangan kami. Kelompok dan mencegah hilangnya titik kuat yang dipertahankan. Dalam salah satu episode pertempuran, Rodimir mengatasi rasa sakit akibat luka-lukanya, secara pribadi menghancurkan sekelompok prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina yang turun dari pengangkut personel lapis baja Max Pro buatan Amerika dengan tembakan senapan mesin. Awak Max Pro mulai bermanuver untuk mundur dan jatuh ke dalam zona mematikan kru ATGM kami, akibatnya mereka hancur. Hingga kedatangan bala bantuan dan evakuasi selanjutnya, pejuang tersebut terus mempertahankan benteng yang diduduki dengan gigih, secara pribadi menghancurkan hingga 27 tentara musuh. Atas kepahlawanan dan keberanian yang ditunjukkan selama misi tempur, prajurit Rodimir Maksimov dianugerahi penghargaan negara yang tinggi oleh komandannya, demikian dilansir militer Rusia 5 April 2024. Чисто, держим оборону. Позывной Бурхат. Бурхат. А в честь чего это? Ну, в честь, как сказать, там, моих родственников, там, моих дедушек, которые прадедушки, все Бурхат. Это как фамилия, ну, у нас так и будет. Ну, на задание очередная была. Просто задача простая была. Идти, ну, 2 группы надо было идти и штурмовать. По лесополосе там 2 опорника. Зашли, одну очистили. И все, вот там закопались, все сделали. Уже чистили, сидели. Ну, там были, конечно, опорники, сложно было. Тогда наш командир Сокол затрехсотил сразу. Ну, там пару пацанов тоже затрехсотило. Их сразу откатывали там. Этот обстрел был, все, что было, все летело. Потом остались, получается, ну, я доложил командиру, что Сокол старший нас затрехсотился, и я сейчас командир старшей группы. Ну, хорошо, принял, сказали. Все, там, держите оборону, там, укрепите, сказали. Ну, через сутки там поменяют вас. Все, укрепились, сидели, потом команда была. Ну, защищайтесь, там к вам гости подъехали. Все, сразу покомандовал, все вышли. Ну, 4 пацанов вышли встретить их. Пулемет я там тогда взял. Я с автоматом ходил, потому что таскать сложно. Пулемет в блиндаже был. Его как раз чистил, сидели. Все взяли, вышли. Смотрю, там это подъехал. Все подготовились там. Ну, сразу близко. Быстро было, моментально. И сразу отработали. Опять пришлось это. Ну, опять атаку отразить. Там танк подъехал. Брэдли.
Не знаю, сколько там человека было, просто от нас плохо видно, сверху хорошо видно, оказывается. Там около десятки, что ли, пришли тоже. Ну, я уже тогда затрехсотил, остался пацанами своими, там, мало осталось тогда. И, ну, дальше там выстояли. Ранений получил в ногу, потом так, отразили атаку, до конца стояли. Тогда в блиндаже сидели, когда там по нам работал. Повезло. 3 раза выстрелил и сразу, ну, это по звуку я слышал. Уже контуженные сидели. Развернулся и уже ехал. По реке выхожу, там техника, танк, говорю. Принял, говорит, связист мой, ну, который передаю дальше приказ. Что делать? Опять сказали, вот, обороняйтесь, держите позицию. К вам опять гости. Все, вышли там. В это время, когда последний вот быка, последнюю коробку пацанам по 5, по 6 штук дал. У всех по одному магазину, тут вокруг хохлы лежат. Ну, хорошо, что у нас глаз был в тот момент, наш командир. Альфа тоже выходил ко мне и говорит, у вас там лежат в окружении. И как получилось, дорога отката именно с их стороны. Потом я опять затрехсотился. Ну, опять прилетел ко мне. Патроны нету, там, мало пацанов там. Ну, 3 оставил своих. Говорю, только крайний случай стрелять. Когда заходишь, я сейчас сейчас подмогу сюда притащу. И все, подумал, там справа по минному полю только надо было идти. Вышел, с опорника сразу прыгнул. Ну, смотрю, там контрольте меня. И все, связь, выхожу, отправьте мне навстречу. Я встречу их, покажу. И 600 метров до следующего пункта было, до 11-й, где наши были. Там я без остановки по полю бегал, ну, по минному. Дошел, повезло тоже. И отправил 5 там, которые были. Должны были идти к нам, быка нести. Они пошли, все, пацанов вытащили всех. Слава Богу. Операция была очень сложная. То есть противник начал проводить контратаку противника. Наш военнослужащий, позывной Бурхат, он заранее замаскировал пулемет. После того, как противник начал подкат к позициям, наш пулеметчик открыл огонь по ним, уничтожил до 8 человек. Было несколько накатов. То есть с каждым накатом, там ранило командира группы. Товарищ Бурхат взял на себя командование и продолжил вести боевые действия уже под командованием. Меня больше всего поразила его стойкость, мужество, отвага. Он не побоялся выйти из траншеи, поставить пулемет, открыть огонь. Противник работал, забрасывали гранатами. Ему это не помешало, он вышел и выполнил свою задачу. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.